Ребята, первый раз месяца за 3, наверное, я поем горячую пищу. Лепешку, ту муку, которую я нашел, я решил развести костер. Вот. Для этого я использую вот такие, у меня есть штучки. Вот, сейчас начну с одной и потом накидаю их побольше. Сейчас. Они очень, говорят, хорошо горят, потому что искусственные, на них, видите, они даже не горят. Смотрите, вот, вам, наверное, будет видно. Так, сейчас делаю я. Вот, видно, смотрите, разжигаю. Нет, смотрите, загорелись. Смотрите, смотрите, как они горят. Смотрите, все, это вообще ничего не стоит.